общем, слышен посторонний звук. Я не знаю, передаст как бы микрофон или нет, но он явный очень. Он явно слышен, если, например, сейчас чуть-чуть строгаться. В салоне слышен противный звук. Такой глухой буль-буль-буль-буль-буль. Сейчас попробуем под капотом послушать. Чувство, как это где-то здесь, там вот, буквально. Вот он. Очень противный звук. На холодную вообще ужас просто. Не знаю, куда копать. Может, кто сталкивался, подскажите, в чем беда.